Димон храпит, как трактор сегодня всю ночь. Не дает добрым людям поспать. Да? На улице сегодня будешь спать. И вот еще один день начинается. Я пошел? Да иди. Да и пойду. Я начал копать бакелит. Что-то интересное. Смотрите. Вот и вот. Сейчас мы копанем. Что-то большое, друзья. Вот это да. Так. О. И что это? Друзья, это телефон. Так. Пам-пам-пам. Пам-пам-парам. Трубка телефона. А так вот, наверное. Классная находка, не правда ли, друзья? Адреналина в кровь. Пуф. Настроение на высоте.